Друзья, всем привет! С вами Илья, автор блога inviteinvest.ru, и в этом видео мы делаем отличный обзор отличного проекта. Проект действительно очень интересный. Его деятельность — это одна из самых трендовых. Я уже говорил об такой виде деятельности, как лотная система с акциями. Она пошла в конце 2015 году, эта тема, и в 2016 ее очень хорошо подхватили несколько проектов, и один из них — Free Shares. Так, давайте внимательно посмотрим, что же здесь есть. Ну, как вы уже догадались, если кто в курсе по поводу лотности, то на самом деле все очень компактно и просто. Давайте начнем сразу с инвестиционного предложения, и там рассмотрим, в общем-то, еще раз эту систему. Данный лот я обнаружил уже непосредственно в своем личном кабинете. Давайте зайдем сюда. Так. Мои акции. Итак, акции, да, вот они здесь тоже изложены. Смотрите, свободные акции есть завершенные, то есть вы можете отследить, какие акции уже были, сделать какие-то выводы для себя, какую-то калькуляцию. Но давайте, как говорится, о более насущных вещах. А именно, мои акции. Так, сейчас я зашел в Лукойл, но уже видно, что появилась еще одна параллельная акция Xbox. Обратите внимание, что есть некий дубляж, рядом два Лукойла. Но тут есть маленькая пометка демо, то есть у каждого инвестора есть демо-счет в $100 для того, чтобы просто протестировать. Эти деньги не являются реальными, это просто, чтобы вы могли посмотреть. Ну, для тех, кого вообще нет средств, им хочется как-то понять, как это работает, можно сделать такую штуку. Вот. Ну, конечно же, это совсем для зелененьких новичков. Вот. Для основной массы, конечно, демо и нажимать не нужно, оно вам только будет мешать. Поэтому мы рассматриваем реальные лоты. Я инвестировал несколько часов назад в Лукойл, и вот сейчас появился Xbox. Xbox более, вот, например, выгодный по процентам. Итак, что же здесь предстоит? Смотрите, пакет, например, данный пакет $4000. И когда он заполняется, то акция начинает работать. Естественно, это понятно, что 1-2 дня и акция начинает работать. Поэтому на этот счет не так важно, но тем не менее. А сама акция, то есть ваша инвестиция, работает целый год, 365 дней. Это очень хороший длительный вклад при таких вообще замечательных процентах. То есть акции будут все время обновляться примерно каждый день. Может быть, по 2 появляться, может по 3, может быть через 2 дня. То есть вот так вот примерно будет все это происходить. И уже происходит. Я зашел под 1,91%, то есть почти 2%. Но Xbox уже предлагает больше 2. И возможный диапазон появления акций, он уже прописан заранее. То есть мы знаем, там кто-то пишет. Вот, сейчас отключу Skype. Процентный диапазон заранее прописан от $1 до 3, возможно, появление акций. То есть мы заранее знаем, как говорится, в каких диапазонах это все будет предоставляться нам, инвесторам. Итак, смотрите, я вложил, как я уже говорил, в Лукойл. То есть для того, чтобы вложить, нужно сначала в вашем разделе «Пополнить баланс». Нажимаете «Баланс», вписываете сумму и «Пополнить». После этого на вашем кошельке вместо этого нуля появляются деньги. У меня 0, потому что я уже инвестировал. Вот можно посмотреть мой вклад, мои акции. Лукойл, $400. Ну, только сегодня вложил, еще пока начислений не было. Но у всех моих партнеров, разумеется, уже начисления, выводы. Поэтому все в порядке. Здесь есть удобный калькулятор, можете посчитать по конкретному лоту, сколько вы будете получать. Например, вписываете там те же $400 и понимаете весь результат за год, сколько заработаете. У меня будет 1833. Ну, включая этот депозит, который я сделал. Вот. Обратите внимание, пойдемте, как купить акцию. То есть мы пополнили баланс уже, да? Соответственно, купить акцию. Можно не обратить внимания и подумать, что вот акция стоит $200. И значит, мы вписываем количество акций одну, опа, $200. То есть ничего себе, минималка. Нет, конечно, вы можете не целую акцию покупать. Здесь внизу дальше написано минимальная доля акции 0,01. Вот я тоже сначала не обратил внимания, но поскольку у меня было $400, я просто цифру 2 акции вбил, и мне было удобно. Вот. Но, конечно же, минималка здесь получается $2. То есть вбиваем в количество акций вот эту сумму, которая написана минимальная доля 0,01. 0,01. И видим, что это ваша доля будет $2. Ну, конечно же, я всем рекомендую настоятельно вкладывать действительно
во все проекты хотя бы $100, для того, чтобы вы сами же могли ощущать эту прибыль каким-то образом, да, потому что вкладывая, ну, действительно маленькие суммы, 10-20 долларов, это, ну, практически ни о чем. Ну, как бы, если у вас нету средств каким-то соображением, то просто, ну, пока можно не инвестировать. Ну, это как бы мой личный совет. Я понимаю, что у всех разные ситуации складываются, вот, но, конечно, лучше как-то вкладывать все-таки соизмеримо с текущим положением даже в стране, я бы так сказал, потому что можно купить на $3, ну, очень мало. Поэтому, конечно, вкладывайте, старайтесь больше, если у вас есть возможность. А если нет денег, то вот можете просто демо-счет посмотреть, потестировать. Вот. Ну, что, в принципе, я не сильно рекомендую. Лучше действовать серьезно, и, соответственно, и будет и профит серьезный. Я стартанул, как я уже показал вам, с 400. Конечно же, я попал не в самую вкусную, а такую среднюю текущая ситуация 1.91, но абсолютно нет резона ждать, вот прямо сидеть и ждать больше 2%, когда будет. Ну, потому что бог его знает, ну, какая стратегия у компании. Они могут, например, в течение месяца поменьше давать, там 1.7, ну, вам же неизвестно. Поэтому я посчитал, что, в принципе, 1.9 это вообще отличная, на самом деле, ставка. Если уж так посчитать, то это примерно 55% в месяц. То есть это супер. То есть меньше, чем за 2 месяца уже здесь без убыток будет по этому только лоту. Ну а как мы видим, уже появился Xbox. А послезавтра появятся еще какие-то. Но я думаю, те, кто инвесторы идут по моим, как говорится, стопам, и вообще опытные инвесторы уже знают, что эта система очень популярная. И, конечно же, в какой-то определенный момент будет иметь смысл добросить туда небольшой реинвест, как бы сделать, купив акцию, скажем, вот, пока появится там. То есть, исходя из моей практики, если сейчас 1.9, то чтобы меня соблазнить, и сейчас я бы еще докинул туда 200-300 долларов, то должно быть где-то 2.3, 2.4, и я обязательно это сделаю. Вот как бы такая стратегия. Ну, вот, поэтому минималка здесь, конечно же, не 200, а там $1 вообще, если некоторые лоты. Ну, в общем, доступны, проект доступен для всех. Вот. По партнерской программе здесь тоже очень интересные условия. Давайте посмотрим. Эта картинка была. Сайт такой большой, я его до конца еще не изучил. По-моему, на главной странице было интересно. Да, вот партнерам. А, точно. Вот здесь показано статусы, то есть партнерку здесь как бы она качается. Изначально вам предлагается 7.2.1, что уже является очень выгодным предложением, потому что 7% по первой линии это хорошо, и 2, а по второй, конечно же, тоже волшебно. Но далее достаточно, чтобы ваши партнеры суммарно внесли $1000, вы становитесь статусом партнером и получаете уже 10%. Ну и как вы догадываетесь, дальше, выше, вкуснее. Там директор, кто внес, у кого сумма инвесторов, рефералов $10 000, то вообще получается не только 12% по первой линии, но и далее от прибыли рефералов уже включается опция. Мы знаем эту систему по покеру автоматику, там так было. Ну, здесь немножко в других диапазонах, но вот смысл такой. Это хорошее реферальное условие. Здесь же внизу видно, что проект явно намекает о том, что он ориентирован на два направления, абсолютно параллельных, то есть инвесторам будет хорошо без всяких приглашений участвовать полностью на пассивном доходе с этими лотами высокодоходными, также и для партнеров великолепные условия, которых я только что озвучил. Вывод средств здесь вручной. Регламент на всякий случай прописан 48 часов, но все, естественно, делается в течение дня и даже часов. Очень все быстро выводится. Большое количество подключается. Сейчас будет еще дополнительных этих самых платежных систем. Вот, в общем, все здесь классно. Говорю, проект сверстан очень здорово. Я говорю, поначалу даже прибалдел немного, очень много вот этих блоков составных, отдельно все блоки новостные, отзывы. Ну, в общем, действительно здорово. Интересный сайт. Видно, тут уже по партнерам пообщались, что проект на скрипте H-скрипт, но он настолько сильно переработан, что он здесь даже не узнаваем. Вот это все вместе дает действительно положительную оценку и, конечно же, перспективы проекта, учитывая, что компании всего 10 дней, конечно, сейчас участвовать я прям рекомендую, друзья. Покупайте лоты текущие и следите периодически за появлениями новыми лотами, чтобы докупать. Можно таким образом действовать. Кажется, на этом все. Всем отличного профита. Те рефералы, которые сделали депозиты по моим реферальным ссылкам, обязательно
Сообщайте мне, я вас добавляю в свой скайп-чат от блога, где мы там дружной компанией отлично общаемся, обсуждаем все проекты, и инсайдерская информация там тоже периодически проскакивает. Поэтому приглашаю всех. Э, Видео понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. И всем успехов в инвестициях. Пока.